Как вы относитесь к тому, что в Мариуполе переименуют улицы, районы? Отрицательно. А почему? Как вам сказать, это огромные деньги. Во-первых, учитывая как бы, экономический кризис, учитывая то, что государство находится в таком бедственном положении, и сейчас тратить миллионы на то, чтобы переименовать, это поменять прописку, поменять таблички на улицах, поменять карты и так далее, и так далее. Ну, это первое. А второе, ну, честно говоря, это память, это как бы наша история. Я считаю, что это неправильно. Да, мы все равно. Все равно, почему? Абсолютно. Почему? Ну, мы свидетели Иеговы, и мы в этой не участвуем. Пусть изменяют. А почему? Ну, в принципе, я не считаю вообще, что называют улицы в честь какого-то строя. Я, например, предпочла, что улицы имели какое-то нейтральное значение. Наверное, не было бы тогда больше вопросов по этому поводу. Безразличными. А почему? Ну какая разница. Ну почему? На кого поменять? Надо все рассматривать масштабно. На чьи имена. Поэтому плохо плохо. Хотелось бы, чтобы они такие остались такими. А почему? Потому что они получается хотят изменить сознание людей, чтобы не было ничего советского, я так понимаю, русского. Забыли поменять это все, изменить на вот это якобы ценности, вот эти украинские. Обоими руками за. Почему? Почему? Да, ну. Потому что коммунистическая идеология очень слабо сочетается с современным обществом, каким как каким-то быть, таким, как мы его хотим строить. Это резко негативно, скорее всего. Потому что ну, я считаю, что коммунистическая символика им ничего не сделала, и как бы, это неправильно люди, которые живут здесь, я не знаю, еще старые закалки Савдеповской, поэтому, ну, я считаю, это неправильно. С одной стороны, то оно и надо с этим кончать, а с другой стороны, оно мне это как ничего и не мешало. Но личное мнение, я не считаю, что это глобальная проблема сейчас, насущная, которую нужно решать прям таким образом и так критично. Но я не считаю, что это что-то страшное. Все течет, все меняется, я думаю, это тоже пройдет. Ну, я считаю, что это не ко времени, потому что все это достаточно дорого. Это раз. Во-вторых, насколько я слышал, они собираются переименовывать и названия, и городов. Все это тоже очень дорого, тем более, что переименовывать в Крыму, как они себе это представляют, я не знаю. Но я считаю, что есть более насущная проблема, которую нужно решать сейчас. То есть заканчивать с этой войной, чтобы люди не гибли, ну не знаю, с коррупцией во власти. Допустим, выбрала что-то такое вот красивое. Я считаю, что это... Вне политики. Вне политики. Вообще. Историческое, красивое, связано с литературой, с художественными какими-то ценностями. Положительно. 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 Будет. Да, пусть будет уже Украина. Пускай <Start>. будет Тихо было, спокойно. А спокойно, мир, чтобы был. У нас. Ну хорошо, давайте так. Давайте тогда демонтируем все кладбища, демонтируем всю историю свою. Ну, это наша история, ну зачем ее трогать? Какая бы она ни была, родители не выбирают, историю тоже не выбирают. То, что было, не надо ничего трогать, нельзя. Позитивно, позитивно, позитивно. Спасибо вам большое. В гробу я видел все эти ваши перемены. Улице. Нет. Но, Почему? Ну, потому я больше ничего говорить не буду. Я не думаю, что это будет большая проблема, хотя, в принципе, сейчас больше других более важных проблем, которые нужно было бы решать. Ну, похоже, там ничего не вижу. Я против коммунистического режима. Почему? Я так отрываю.